Приветствую вас, дорогие телезрители, в эфире программа News on Air, с вами я, Мария Кардашевская. Ну что, давайте начнем. Во многих районах республики и в столице прошло просто невероятнейшей красоты северное сияние. Соцсети заполнились многочисленными фотографиями этого небесного явления со всех концов республики. Ну а мы вам сейчас покажем видео, которое сделал житель Сунтарского улуса Радомир Сергеев. И давайте еще посмотрим подборку фотографий из разных улусов республики. А между тем у нас в Якутии заканчивается зима. Тут нужно отметить, что морозы в этот раз держались не так долго, как, например, в позапрошлую зиму. Но зато этой зимой был побит 30-летний рекорд. А самая низкая температура была зарегистрирована в горном районе 15 января – минус 62 градуса по Цельсию. В общем, холода уже позади, поэтому давайте вспомним, как это было. Ну а теперь о более теплых новостях. И, конечно же, как же без Масленицы. Во всех городах и селах прошли традиционные гуляния. Народ веселился и играл, везде сжигали чучело зимы и радовались наступлению весны. А в детской библиотеке города Мирингей провели Масленицу для малышей. Давайте посмотрим, как это было. Белые лебеди плавно бегут
А бравые сельские мужчины тем временем активно рыбачат. В Вилюйском улусе на традиционной рыбалке Мунха выдался богатый улов, причем караси оказались непривычно большого размера. А ведь раньше считалось, что такие большие караси можно выловить только в Кобяе. भारतात tank दुपार 그러놓고 단다 불람 의하르타딘 의하르타딘 올라간다만 가야 돼. Кстати, о рыбалке. Очередным лайфхаком поделились пользователи соцсетей. На сей раз очень успешно используют морской спиннинг. Whoa! 350 feet. You're like a little halibut. В Верхневилюйском доме Олонхо состоялась выставка «Конкурс художественных промыслов Уджорутум». На ней представили изделия ручной работы, национальные костюмы, плетеные из конского волоса картины и украшения, предметы косторезного искусства и многое другое. Особенный интерес вызвали чороны, выполненные известным в Улусе мастером Михаилом Егоровым Хаттаной. Один сосуд он сделал на свадьбу сына, а второй выполнил по примеру чорона XVIII века. А в Якутске 1 марта откроется большая строительная выставка «Стройиндустрия Севера». Энергетика ЖКХ. Это уже традиционная выставка, которая проводится 20 лет. С 1 по 3 марта в спорткомплексе «Мадун» горожане и гости столицы смогут увидеть не только проекты и варианты готовых домов, но и узнать об инженерных коммуникациях, фасадных технологиях, об утеплителях, смогут также купить дизельные и электрические генераторы и многое другое. А еще представители регионов выставят топиарии и ажурные световые фигуры, в том числе и те, которые украшали главную елку страны. Кроме этого, посетители смогут узнать и найти для себя еще много нового в домостроительстве. И о спорте. В Бердигистяхе горного улуса живет ветеран спорта Егор Павлов. Ему 80 лет. Но он по сей день продолжает активно заниматься спортом. По-моему, отличный пример стремления к жизни и активного долголетия.
И напоследок давайте посмеемся вместе. Девушки решили проверить, как мужчины реагируют, когда им дарят цветы. А что, мне кажется, это мило. Позвольте вручить вам букет от Joy Beauty Bar с 23 февраля. Мы подумали, что мужчины нам всегда дарят цветы, а мы нет. Поэтому решили исправить. Это вам. Turn the lights off in this place. Мы хотели бы перед 23 февраля вручить вам цветочек. Мужчины нам всегда дарят цветы, а мы очень редко. Обычно на 23 или вообще когда-нибудь. Нет, Это ваши первые цветы в жизни? да. 23 февраля. Нет, спасибо. Неожиданно и приятно. В честь 23 февраля. Вот вам цветик, да. Как вам вообще такая традиция, если девушки всегда будут дарить мужчинам цветы? Нормально. Мы дарим. Как вы готовитесь к праздникам? Пока не готовился. Молодой человек, а позвольте вас отвлечь и вручить вам в честь 23 февраля букетик небольшой. Обычно дарят только мужчины, а девушки не дарят, но мы решили это исправить. Это вам. И на этом у нас пока все. Спасибо, что были с нами. Свои интересные новости присылайте на наш телеграм-канал, ссылку на который видите на своих экранах. С вами была Мария Кардашевская. Увидимся в эфире.